Области все украинские международные фестивали и конкурсы проходят здесь круглый год, собирая на творческие форумы, талантливую незаурядную молодежь. Но в летний период наряду с фестивалями и концертами ведущих хореографических, локальных, музыкальных коллективов города, игровыми программами, семейными фестивалями, в Бердянске выступали и знаменитые артисты, и вокально-инструментальные ансамбли, и гастролирующие театры Украины. Одним словом, бердянцы сделали все, чтобы курортный сезон в нашем городе запомнился каждому своей неординарностью и радушием. Мы показали свой и надеемся на новые встречи в будущем сезоне. Сейчас берлянцы возвращаются к привычному ритму жизни. Сделать надо многое. Но мы уверены, у нас все получится. Потому что каждый из нас делает свое дело на благо любимого родного города. И в этот праздничный вечер свое творчество и вдохновение вам участники фестиваля песни морского города я дуэт говорю, аркада я микс встречаем

酒。